Друзья, всем привет, вы на канале Temp of Play. Сегодня мы поиграем в игру под названием Journey to Savage Planet. Игрушка немножко что-то похожа, типа выживалка какая-то, по типу Subnautica или что-то такое. Так, одиночная игра, соответственно. Да, я в нее когда-то играл. Пройдено 71% со мной игры. Ну, сейчас попробуем. Хардкор игра? Не. Обычная. И играть. Хотел показать просто вам, что за игра. Довольно-таки такая графика симпотная, такая игра, такая с юмором. Летели. Hi, my name is Martin Tweed, president and CEO of Kindred Aerospace. Thank you for joining the Pioneer program. Well, there's nothing in the world I would like more than to launch this craft back to Earth so you could rejoin your loved ones, should you have any. This remains impossible until you find a suitable fuel source on the planet. Какие-то вещи тут нужно туда и обратно. The fourth best interstellar exploration Welcome. My name is Echo, and I'm here to help guide you on your mission. But first things first. Please log into the computer and fill out a teeny-weeny questionnaire, if you don't mind, so we can make sure you're not crazy. В общем, это не телепорт, а на самом деле это 3D-принтер, который печатает тебя. Когда твое тело убивают там или погибаешь, тебя заново печатают. Так, я забыл, как отсюда выйти-то через телефон. Или вот здесь, вот. Я уже не помню, давно играл. Телек валяется. Well, there's nothing in the world I would like more than to launch this craft back to Earth so you could rejoin your loved ones, should you have any. This remains impossible until you find a suitable fuel source on the planet. В общем, здесь вот, да, это наше общее оружие, тут можно печатать. Ха-ха-ха! Окей, ты знаешь, что компьютер выглядит, right? Это new old stock, but look for the screen with the envelope icon on it. And log in, so I can open the door. It'll be quick, I swear! Компьютер, короче, ищи со значком конверта. Вот это вот, в общем, оно тут предлагает. Тут Kindred 350, 150 МГц. Новый отчет. Приветствую. Кажется, у тебя получилось. Хорошая работа. Давай начнем. One of my jobs is to continually assess your mental state, and as space sickness has been an issue for some other recent explorers, could you please identify yourself from this gallery of faces? Фотографии тебе выберу. Вот такая. Thank you. I'm super glad you're not crazy. Не за что. Конец отсчета. Отправить. Сообщение, значит. Приветствуем, имя следователя. Поздравляю с первым днем твоего великого исследовательского приключения. В общем, видео, welcome. Hi, my name is Martin Tweed, president and CEO of Kindred Aerospace. Thank you for joining the Pioneer program. For almost 30 years, Kindred has been striving to help humanity expand beyond the confines of Earth. And I am excited to announce that many industry observers now consider us the fourth best interstellar exploration company. From our humble beginnings, manufacturing batteries and solar arrays for use in extreme climates, to our line of athletic footwear and chic survival apparel, we have been continually striving to drive humanity further from the bottom of the oceans and now to the stars. Our next step is to move beyond pure exploration and into settlement, which is why you are here. Our scientists have identified several planets that may be fit for human habitation. Yours is ARY-26. Your job is to explore the planet's surface, catalog its creatures, threats, and opportunities,
and send your data back to our crack team of scientists here at Kindred for analysis. The more you discover, the more we'll be able to guide your experience and highlight objectives for you and your partner, if you have one. I should also mention that while every effort has been made to ensure a comfortable and safe journey, recent budget challenges plus the unknown natures of the obstacles you will face mean that we were unable to send you anything in the way of equipment. But don't stress, however, as your habitat comes equipped with a 3D printer that is more than capable of turning any old space trash you discover into useful items. One minor note. All the fuel in your javelin was used in the journey from Earth and the landing on your planet. You will need to discover a local resource that you can refine into an appropriate fuel. Unless, of course, you decide to spend the rest of your life off Earth. But I don't want to take up too much of your time, and I'm sure you're very excited to explore. So I wish you good luck. We will send updates on your progress as you complete your scheduled surveys. Stay alive, and see you soon. В общем, топливо нужно разыскать, чтобы улететь с этой планеты. Long-term space travel is not for everyone. Side effects from long-term space travel are uncommon, but can include headache, nausea, diarrhea, vomiting, dizziness, dysentery, chest pain, varicose veins, bloody stools, feeling of emptiness or hopelessness, osteoarthritis, hemorrhoid, diabetes, forgetfulness, gender confusion, spontaneous dental prolapse, mild discomfort, or death. If you notice any of these symptoms, please contact your Kindred representative as soon as possible, and all efforts will be made to help and or rescue you. Note that current rescue time exceeds 6 months. И все. В общем, как-то так. And now you're ready to explore. Please walk downstairs and step into the teleporter while I will discombobulate you and then recombine you outside on this glorious new planet. Телепорт. То есть нас с корабля не телепортируют, а печатают на улицу. Получается. Да, такая графика довольно-таки прикольная. Я бы сказал, даже по графике немножко что-то напоминает. Мусор подбирать тут можно. Welcome to ARY-26. It doesn't seem Borderlands, to be, well, в общем. A planet at all, really. More detonation of rocks. This mission just got 100% more interesting and about 50% more lethal. To aid in your exploration, the Javelin is equipped with several small, robotic drones that can perform basic scans of the world around you. Please launch them by opening the exterior hatch. В общем, тут надо сканировать как-то, я уже забыл, как. Z, по-моему. Нет. Да. Понять, что тут куда, я уже не помню. Вот что с этим куском, я не помню делать. И что с этим делать-то? Ну да, тут рукой бить, блин. На самом деле игрушка такая довольно-таки смешная. Ну, вот эти вот пухлоптицы или кто это такие. В общем, если их ударить, они на тебя начинают все нападать. По-моему, жизнь восполняет, если я не ошибаюсь. Гроб это типа жрачка или что-то такое. Гроб, the only food in this universe that tastes exactly like it sounds. Бодаются, что ли? Я уже не помню, как вот это вот открыть. Ничего нету. Вот они взрываются. Hey, look at that. You picked up some carbon. Good for you. То есть, когда убиваешь с них ресурсы. Видишь, они нападают на меня. Oh my. I feel kind of bad. They're so cute and so full of juice. Они такие милые, да. Пустые такие сразу в сторону.
Короче, мне тут надо найти на него топливо. Тут можно забираться, потом пути открываться будут. Лазить тут повсюду, там достать то, сё, какие-то ресурсы. Но я вот с этим не помню уже, что делать, если честно, не забыл. Что мне всех надо? Напечатать, в общем, что-то мне нужно будет сейчас. Пистолет или что-то такое, по-моему. Вот, собралось у них. Тут ресурсики какие-то. Вернуться обратно и напечатать, по-моему, пистолет сейчас надо будет. Здоровье тут находишь, выносливость увеличиваешь. Ну да. Anything you drop outside the javelin, however, will stay there until you go and grab it with your meat hands. И вот у нас есть, значит, оружие. Гроб есть, это снаряжение. Оружие недоступно пока. Хорошо. Так, что нам нужно? Запустить картографы. У тебя сейчас нет дополнительных заданий, у тебя нет сейчас научных. Исследуй планеты, задокументируй экосистему планеты. Займись поисками топлива. Так, персонаж. Предметы. Вот. Ну что, нажмите один, чтобы сменить предмет. Это мы понимаем. Снаряжение. Рука. Стандартный скафандр. Ранец у нас тут тоже вот можно исследовать, там прыгать можно дальше, выше, то есть, соответственно, это у нас визор. Текущую цель. Кодекс нам не нужен. Запустить картографы. Где ваши картографы? Вопрос. Ну, не здесь это, скорее всего. Тут словно что-то, мусорка какая-то. While there's nothing in the world I would like more than to launch this craft back to Earth so you could rejoin your loved ones, should you have any. This remains impossible until you find a suitable fuel source on the planet. Да, сразу и не вспомню, что я когда тоже первый раз в нее играл, чуть-чуть немножко тупил также. По-моему, тут нужно к кораблю подойти, что-то такое сделать или что-то. Да, точно. Что, не работает? О! Придавило. В общем, это маленькие робочки. The javelin's pretty banged up, but you'll need to scan the exterior to confirm the level of bang-upness. Do that now. Нам вообще нужно туда забраться. Don't forget to continually scan your surroundings. The camera will transmit data back to Kindred HQ, which will send you blueprints for stuff. Then you can collect stuff to make the stuff in the blueprints, and that stuff will help you survive against the stuff you took pictures of. Иди сюда. Вот они все на меня садятся. Wow, that one was juicy. Bonus loot. Где тут? Все. Кремний, углерод собираю, в общем, для того, чтобы печатать на 3D принтере. Чтобы тут открыть, тут из пистолета надо будет выстрелить. Так, сейчас попробуем мы что-нибудь тут. Напечатать. 39.
14. Так, оружие. Этому заданию не требуется. А чё ж там, по-моему, я не помню. Что такое будет? Что у нас по заданию-то? Просканируй дротик, чтобы определить повреждения. А, ну вот, наше задание. Дротик. Дротик — это наш корабль. Так, через... Ambient temperature 112 degrees. Biosigns nominal. This machine will copy you into its memory, delete your body, and then print a copy of it 5 feet away. Вот у нас куска как раз тут не хватает. This exterior panel must have been knocked loose on landing. I am adding a location marker to your compass. Please find it and scan it. If you lose your way, you can always hit the survey button to highlight its location again. Fuel tanks are intact. But empty. If you can find a local fuel source, you'll be able to get back home. If you can't, congratulations, you're home already. То есть все, что у него есть, нужно отсканировать. Туда нам, там кусок, короче, который лежит. There is our missing panel. Well done. In the future, whenever you need help finding your currently selected objective, you can use survey to orient yourself. The javelin is basically intact, but in need of minor repairs. Протокол посадки. If we ever want to relaunch. Oh, the cartographers found an alien alloy we could maybe use to repair the ship. Let me mark it. Все подряд можем карточка. Nice work. You already have the required amount of carbon to craft a highly functional base level nomad plasma pistol. The 3D printer inside the javelin is ready for your input. Пухла птица. Aww, it's chilly. Pufferbirds may not look it, but they're salty as hell. They're drugs. Жизнетворник, от которого жизнью. Лопайте их, чтобы быстро восстановить здоровье, да. В общем. Тут больше, в принципе. Больше нечего сканировать. Так, ну мне показывают опять сюда, внутрь. И там что-то сделать. You can craft an upgrade, if you wanna. Улучшение сделать. Ну, то есть, создать какой-то предмет. Minimal Monkeys Micromills Plaza, the ultimate Earth life simulator. Create tiny human life forms by just adding sub-zero radioactive water to a micro life powder packet and see your mall's inhabitants grow in just minutes. Watch them stroll, shop, and live as they autonomously move throughout their very own shopping complex, completely unaware of your presence. Engage in fascinating examination of standard Earth activity or declare a Black Friday and send your shop. Так, вот, мне теперь нужно создать оружие. Напечатать. Все, пистолет кочевник. Вот тут нужно 100-100, это у нас кумулятивный выстрел. А, ну, он пока не нужен нам. Предметы это у нас есть. Снаряжение у нас есть. Там ранец у нас пока какой-то есть. Сканер есть. Ну, в общем, где этот пистолет-то? Тут нельзя его, по-моему, взять, да? Отправляемся отсюда. Пистолетом разбиваем там те кристаллики и идем дальше. Вот. 8 выстрелов всего лишь. Я их не помню. Они восстанавливаются или как? Вот и все. И теперь мы попали
на следующую карту. Хоба. Перепрыгнули. А если туда, по-моему, слазить, тут какой-то секретик будет. То ли жизнь восстанавливает больше, то ли если туда перепрыгнуть. То есть двойным прыжком. Туда или туда. Значит, тут лазить много таких разных секретов. Сюда он не хочет, да? В общем, двойной прыжок нужен. Еще сюда мы не можем добраться. Типа туда, сюда. Вот тут странные фрукты. Все угодно, все что угодно тут можно сканировать. На вот этом желе, по-моему, можно прыгать. Это, чтобы туда запрыгнуть. Вот это желе, чтобы туда запрыгнуть, по-моему. That thing you picked up looks disgusting and squishy and bouncy. Тут у нас очередные клички. Ну такая выживалочка такая, ну, довольно-таки интересная. I have received проходил я ее. Потратил очень много времени на прохождение, чтобы залезть на каждую вот эту вот. Надо еще догадаться, куда идти. То есть здесь вот во все места сразу не попадешь. Допустим, сюда. Тут нужно будет какой-то типа кнут или крюк цепляться. Ты потом по этим залазишь туда, там дальше туда, там, вокруг лазишь. Вверху вот там лазишь, сам вверху на вот тех островах лазишь. Там просто тут место, куда можно залезть немерено. Внутри там пещера. Вот тут, кстати, вот это вот, типа, думаешь, озеро. Ну, я еще покажу, в принципе, что это такое. Тут, по-моему, тут сейчас кое-что интересное будет, в общем. А идти лучше в краешку. Где-нибудь вот так вот идешь. Опа. А вот эти вот, это, в общем, вражины. Exactly like a normal squid. Except for its aerial properties and size and everything about it. Да, писька у нас бесконечная. А это на тебя плюются, в тебя или что-то они делают, я забыл. В общем, это зловреды. Да, кстати, можно было поверху пройти туда, или вот здесь вот. Жижа какая-то. За убийство разных животных, вот этих вот монстров, нам дают вот эти самые ресурсы. Довольно-таки такая симпатичная, красочная игрушка. Зеленые дебри Зила. Тут животные сейчас будут просто ржачные. Кусты какие-то сканируем тут. Так, где-нибудь было. Тут где-то бегает зверек один, очень смешно. И у него имя такое интересное. По-моему, вон он. Вот он, двуголовый. Бабушка. Бегает и орет. Теперь два. Бабушка.
Пошла птиц, убиваю. Водичка, джунгли. Тут даже можно заблудиться, куда идти, на самом деле. Если посудить, тут... Там можно упасть, мы на каком-то... То ли острове, то ли непонятно, что это такое. Ты что тут зарался, ты бегаешь, е-мое. Вот там внизу. Там можешь пройти. Ну там дальше, чем дальше, там... Вот, вот это тоже собираешь вот это вот. По-моему, это то ли жизнь, то ли что-то такое. Ну, в общем, по тем веревкам сюда. А чтобы все запрыгнуть, нужно двойной прыжок или что-то типа того. Можно также сверху вниз спрыгнуть. Также сюда можно залезть, куда-нибудь там влево, вправо. Оттуда я пришел, тут если посмотреть, куда ни глянь. Да что ты узорала, что бегаешь тут. Вот это вот зловреды. То ли паутина, то ли чем-то они кидаются, я не помню. В общем, они злыдни, еще те. Фауна к нам недоброжелательно. Видишь, там можешь пройти, там сверху спрыгнуть, туда. Вот мостик. Закончился. Секретики тут дофига, куда залезть, там добраться. Вот опять вот они, эти островки. Вовсюду тут не заберешься сразу. Тут нужно понять, что куда нужно идти. Ну, в принципе, цель показывает куда-то. Он показывает вверх. Залезть нужно. Вот этих вот помидоры, по-моему, они взрываются. Падают, взрываются, да. И тебя как бы кислота или что-то такое. Тут отсюда, по-моему, спрыгиваешь, там достаешь, да. Сейчас попробую достать. Тут вот другие уже. Обнаруживаешь, что за туман. Так, я уже не помню, тут просто, по-моему, пришел, ничего нету. Это какие-то боеприпасы или что-то такое. В общем, надо наверх, получается. Сюда мы не допрыгнем и ту не соберем. Жижу для здоровья нам увеличивает. Надо на полосочку. Да, по мере прохождения я немножко так вспоминаю. Помидорки, да. Давай, падай. Вот он мне. Хоба, и все, одна полосочка жизни убавилась. Вот. Съесть. Съел. Ты только что в рот съел планетную штуку? Да. Поздравляю. Вот у меня теперь 4 полосочки. Да, да, оу. Помидоры эти такие. Хожу с этим искусственным интеллектом. Туда можно пойти, туда. Ну, в общем, занятная довольно-таки игра. Если вам понравится, ну, можете там в комментариях написать, там, типа, проходить или не проходить еще раз, как бы, уже записывать. Я уже не помню тут чего да как. Так, немножко припоминаю. Вот эта локация.
Там дальше туда телепорт какой-то там будет, по-моему, сюда можно сразу из корабля телепортироваться. Да, кстати, здесь телепорт. Как же перемещаться, не изначально бежать. А есть телепорты. Тут овраг. Вон, вот как раз вот этот телепорт вот там находится. Вот они опять. Они, кстати, респавнятся каждый раз, эти монстры. Вот эти вот бомбочки, по-моему, взрывающиеся. По вот этим вот лазить вверх по скалам, присасываться как. Ну, это по мере того, как я инструменты буду себе делать, изготавливать, там вот находить вот этот вот углерод и кремний. Вон кусок чужого нашего капсулы. Вот она, в меня черный какой-то ерундой плюется. Медузы, короче. Вот она. Ох ты, гадина. Да, вот жизнь восполнилась. Кристаллики вот эти вот разбиваешь из них. Тут аж... Вот он, телепорт. Чтоб он заработал. В общем, активирую вот все. Да, чтоб вверху забраться. Ну сюда потом, как появится, цеплял. Ну я так и понял, что-то в скоростном режиме прочитал. Не помню, туда можешь добраться. Вот этим обломком. Туда можешь забраться, туда. В общем, занятная такая игрушка. В некоторых местах телепорт в этой шарике отсутствует. Его нужно найти там, или освободить, какого-нибудь монстра убить. И тогда он появится, шарик этот активируется. Ты ее сможешь активировать, и тогда туда телепортироваться. Тут не все так просто вообще сделано. Довольно-таки такая красивая, красочная игрушка. Опять же повторюсь. На этом обзор завершается. Там, если понравилось, там ставьте лайки. Там я буду понимать, что вам понравилось, и вы хотите посмотреть прохождение ее. А на этом все. Всем пока.